уверена, куда им пойти. И кинеба, еще кто-то шепнул мне, что Саша тинде при Харол Домнули сомерга пекаля буна. Что Саша по благодати Божьей пытается идти добрым путем. Аше? Так? Poate nu vă vine să credeți, dar așa e. Poate vă nu credeți, dar așa e. Dar cineva mi-a șeptit că și ea încă este în intersecție. И кто-то мне также прошепнул, что и она на таком же перекрестке. Și ea a cântat, veniți. И она пела сейчас, идите. Întoarceți-vă. Обратитесь. Hotărâți-vă. Решитесь. Vreau să-i adresez și această chemare pe care ea o adresează altora. Поэтому я хочу обратить к ней сейчас тот же призыв, что она обращает к другим. Te-am văzut de câteva ori. Я видел тебя несколько раз. Apreciez talentul pe care îl ai. Я очень ценю твой талант. Ai voce de înger. У тебя ангельский голос. Și tu la fel. И у тебя тоже. Aveți talente deosebite. У вас особенные таланты. Închinați-le lui Dumnezeu. Посвятите их Богу. Dar împreună cu talentele. Но вместе с этими талантами. Închinați-vă pe voi înșiși. Предайте самих себя ему. Este cel mai mare talent pe care îl aveți, viața voastră. Ваша жизнь – это самый великий талант, который у вас есть. Împreună cu ei. Вместе с ними. Vreau să invit aici înainte. Я хочу пригласить сюда, впереди. Pe toți aceia. Всех тех. Care se află în intersecție. Кто также находится на перекрестке. Și încă nu știu încotro să apuce. И еще не знают, куда им пойти. Și dacă s-au hotărât în viața lor să-L urmeze pe Dumnezeu. Este в их жизни. Они приняли решение. Și vor deja să пошească într-acolo. За Богом. И уже хотят туда идти. Vreau să vă invit pentru o rugăciune specială. Я хочу пригласить вас на особенную молитву. Vreau ca voi. Я хочу, чтобы вы. Să vă gândiți bine. Подумали очень хорошо. Și să hotărâți în inima voastră. И решили в своем сердце. Dacă Dumnezeu este acela către care vreți să mergeți. Если Бог тот, к которому вы хотите направиться. Sau dacă vreți să mergeți înapoi. Или же вы хотите la отойти. La stânga sau la dreapta. Направо или налево. Calea către Dumnezeu este doar înainte și în sus. Путь к Богу держит только вперед и вверх. Dacă vreți să mergeți încolo, если вы хотите идти этим путем, pe ei nici nu-i mai întreb, pentru că au spus, veniți. Nu? Их я уже не спрашиваю, они сами говорили. Hotărâți-vă, ei au adresat chemare. Решите, они сами делали этот призыв. Vor, știu că vor. Я знаю, что они этого хотят. Așa e? Так? Da? Vă invit să vă uniți împreună cu ei. Я приглашаю вас присоединиться к ним. Și să-i susțineți în această dorință. И поддерживать также их в этом желании. Și astfel Angelina va vedea că nu este singură. И так Ангелина также увидит, что она не одна. Și va pleca de aici deja cu roduri. И она уйдет отсюда с плодами. Al acestui moment solemn. Этого торжественного момента. Veniți! Nu aveți suficient spațiu aici, poate eu, să mutăm microfoanele. Este здесь нет достаточного пространства, мы сделаем. Dacă aveți această dorință să vă închinați viața lui Dumnezeu. Este это желание посвятить свою жизнь Богу. De oriunde ați fi, nu doar din Moldova. Не только из Молдовы, откуда бы ни были. Украина, puteți fi de pe altă planetă, nu contează. Если вы с Украины, с другой планеты, неважно. Veniți să vă exprimați această dorință de a continua viața lui Dumnezeu. Выражайте своё желание посвятить свою жизнь. Poate fi săptămâna viitoare, poate fi luna viitoare, poate fi anul viitor. Может это будет на следующей неделе, в следующем месяце. Poate fi peste 10 ani, dacă va ține pe Pământul. Или через 10 лет, если dacă aveți această dorință, vă invit deci să ieșiți înainte, să facem această rugăciune specială. Но если у вас есть это желание, я приглашаю вас выйти сюда, чтобы мы смогли особенно помолиться за вас. Cei care au dorința те, в которых есть это желание, которые хотят посвятить себя и идти этим путем к Богу. O să rog pe cineva să cânte o cântare la pian. Я бы хотел попросить кого-то аккомпанировать кого-то на клавишах, пока остальные думают. Știu că între voi
Poate sunt persoane care se așteaptă ca prietenul să iasă mai întâi. Я знаю, что среди вас есть люди, которые, может быть, ждут, что их друзья выйдут прежде. Poate că vă simțiți puțin rușinați. Может, вы немножко стесняетесь. Может, вы стесняетесь. Dar suntem o familie. Но мы в семье. Ne aflăm aici împreună de o săptămână. Мы уже неделю провели здесь. Ne cunoaștem, ne-am vorbit, ne-am zâmbit, ne-am salutat. Мы уже знаем друг друга, мы общались, мы здоровались, мы улыбались друг другу. Facem parte din aceeași familie deja. И мы часть одной и той же семьи. Vă invit să nu fiți timiți. Поэтому я приглашаю вас не стесняться. Exprimați-vă această dorință. Выражайте свое желание. Au luat o hotărâre. Принять решение. Vă promit că nu o să vă mustru în cazul în care nu vă botezați mâine sau poimâine. Я обещаю вам, что я не буду обличать вас, если вы не примете крещение завтра или послезавтра. Doar vreau să știu, în inima mea. Но я хочу знать для себя. Că doriți ce este cel mai bine pentru voi. Что вы желаете для себя наилучшее. O să aveți un moment de gândire. У вас будет время, когда вы можете размышлять. Nu vreau să fac apel doar la emoțiile dumneavoastră, ci vreau să fac apel la mintea dumneavoastră. Я не хочу взывать только к вашим чувствам. Я хочу обратить призыв к вашему разуму. Este între voi și Dumnezeu. Это между вами и Бога. Orice hotărâre luați între voi și El. Любое решение вы принимаете между собой и Богом. Așa cum am spus. Nu vă cer să o faceți mâine, nici poimâine, nici săptămâna viitoare. Oricând doriți să o faceți. Как я уже говорил, я не прошу у вас сделать это завтра или на следующей неделе. Dar aș pleca foarte mulțumit să știu că aveți acest gând. Вы можете сделать это когда захотите, но я буду очень уеду отсюда довольным, зная, что у вас есть такое желание. Dacă vreți să vă uniți lor în această dorință. Если вы хотите присоединиться к ним в этом желании. Acum este momentul. Сейчас у вас есть возможность. Mi-aș fi dorit. Я бы хотел. În acea perioadă în care am studiat principiile de credință de 3 ori. В то время, когда я 3 раза изучал принципы веры. Mi-aș fi dorit ca cineva să mi-o fi adresat o astfel de chemare înainte. Я бы хотел, чтобы кто-то обратился ко мне с таким призывом еще до того. Mi-aș fi dorit ca cineva, dacă era nevoie, să mă scuture puțin. Я бы хотел, чтобы кто-то разбудил меня, если бы это, в этом была нужда. Când mi-am dat seama ce aș fi putut pierde. Когда я осознал, что я мог потерять. Dacă n-aș fi luat această hotărâre. Если бы я не принял это решение. Îmi doresc. Я желаю. Să-i fi făcut-o mai curând. Что мне хотелось бы, чтобы я заключил этот завет раньше. Mi-aș fi dorit să-i fi răspuns acestei chemări când aveam vârsta de 6 ani. Я бы хотел ответить этому призыву, когда мне еще было 6 лет. В течение своей жизни Бог вновь и вновь взывал ко мне. Я очень благодарен Ему, что я наконец-то ответил Ему. Dar cât de mult mai multă experiență aș fi avut dacă în loc de vârsta de 19 ani aș fi botezat la 18 sau la 17 sau la 16. Dar насколько больше опыта было бы у меня, если бы я принял крещение не в 19, а в 18 или 17 или 16. Experiența mea ar fi fost mai deplină. Мой опыт был пополнение. Dar voi aveți această șansă acum. У вас есть этот шанс сейчас. Vă rog să nu îi permiteți să treacă. Я прошу вас не упускать его. Va fi o simplă rugăciune. Это будет просто молитва. O rugăciune sinceră. Искренняя молитва. Dintr-o inimă de tată. С глубины отцовского сердца. Care își dorește ca împreună cu voi și copiii lui să fie mântuiți. Который желает, чтобы вместе с вами были спасены его дети. Vă rog, dacă aveți în gând o dorință. Я прошу вас, если в вашем разуме есть такое желание, exprimați-o. Выражайте его. Vă rog, ce? Это просто молитва. Mai aveți un moment. Еще несколько мгновений у вас есть для этого.
bucur, dragi tineri, că ați luat această șansă. Я очень рад, молодые люди, что вы использовали этот шанс. Și vreau să vă spun că pe fiecare dintre voi v-am urmărit. Я хочу сказать, что я следил за каждым из вас все эти дни. V-am ascultat cântând. Я слышал, как вы пели. Поэзии. Слышал, как вы стихи рассказывали. Jucând volei. Я видел, как вы волейбол играли. Зубит, разын, жукандова. Я видел, как вы смеялись, улыбались, игрались. Am avut planul să plec în dimineața aceasta. Я планировал уехать этим утром. Mulțumesc fratelui Radu că a plecat el înainte și atunci a trebuit să rămânem. И вы должны поблагодарить брата Раду, что он уехал прежде, и я остался. Dar dacă aș fi plecat, aș fi plecat cu amintirea unei frumoase tabere. Если бы я уехал, я уехал бы с прекрасными воспоминаниями об этом лагере. Unde am avut șansa să cunosc noi tineri, noi talente. Где у меня был шанс познакомиться с новыми молодыми людьми, с новыми талантами. Dar aș fi plecat fără amintirea unui botez. Но я бы уехал без воспоминаний о крещении. Și fără amintirea acestor lacrimi. Без воспоминаний этих слез. Acestei chemări. И этого призма. Dar acum simt că experiența mea a fost deplină. Теперь я чувствую, что мой опыт восполнился. Потому что среди вас я вижу старых друзей, с которыми я часто общался, с которыми я игрался. Ну, Саша. Саша. Am șansa asta să mă rog pentru voi în mod deosebit. Теперь у меня есть шанс особенным образом помолиться за вас. Că nu voi uita aceste fețe. Я обещаю вам, что я не забуду ваши лица и ваши слезы. Vă stau la dispoziție. Я в вашем расположении. Știți numele meu. Вы знаете мое имя. Să mă căutați pe Facebook. Вы прекрасно можете найти меня на Фейсбуке. În această călătorie spre botez. И в этом путешествии к крещению. Dacă aveți întrebări. Если у вас есть вопросы. Если у вас есть недопонимание, испытания, я в вашем расположении, точно так же, как и братья-служители местные тоже. Не отдаляйтесь от этой цели. Не отойдите от этого без того, чтобы хотя бы мне сказать. Брат Адриан. Даже если вы напишете на русском. Я умею переводить. Вы скажите, брат Адриан. Вчера меня искушали поворачивать направо или лево. А сегодня я решил. И я хотел только сказать вам. Не приезжай с мыслью, что ты увидишь меня в воде на крещение. Скажите мне это. Poate voi avea un cuvânt. Может быть, у меня будет слово для вас. Care să vă convingă să nu vă îndepărtați de Dumnezeu. Care vă убедит вас не отойти от Бога. Și mai ales dacă vă veți hotărâ, vă veți stabili o dată de botez. И особенно, если вы уже назначите дату своего крещения. Дайте мне обратно această veste. Пожалуйста, обязательно скажите мне об этом. Nimic nu vă va face mai fericit. Ничего не сделает меня более счастливым. Брат Адриан, а чья есть дата, рогата пенту мин. Напишите мне, брат Адриан, вот такого-то числа я принимаю крещение, помолитесь за меня. Так, это только со фиу на Европа. Если вдруг я буду в Европе, вот и как презент. Я даже приеду. А ты со мной рука. Давайте мы помолимся. Да, кочинева, из сала, май франка сеяса. Puteți să ieșiți pentru această rugăciune. Из зала кто-то еще желает присоединиться, пожалуйста. Haideți să ne rugăm.
Tatăl nostru care locuiești în ceruri. Cu inima plină de bucurie. Vin înaintea Ta, Doamne. Я прихожу, Господи, пред Тобой. Mulțumit că Tu ai adus acești copii pe lume și i-ai ajutat să ne bucure inimile atât de mult cu ocazia acestei tabere. Довольным, что Ты помог этим детям прийти на свет и что Ты привел их также в этот лагерь и они принесли нам столько радости. Tu știi cât de mult au fost iubiți de părinții lor. Ты знаешь, насколько сильно любили их их родители. Tu știi cât de mult Biserica Ta i-a dorit pentru Tine. Ты знаешь, насколько сильно желает их для Тебя Твоя Церковь. Te rugăm, Doamne, să-i binecuvântezi. Господи, мы просим, Ты благослови их. Te rugăm să îi ajuți ca această dorință să fie materializată foarte curând. Ты помоги им, чтобы это желание осуществилось очень скоро. Te rugăm să sigilezi această clipă în memoria lor. Ты запечатли эти мгновения в их памяти. Și să-i ajuți ca orice s-ar întâmpla în viață. И помоги им, чтобы не случилось в их жизни. Să nu uite că iubești. Чтобы они не забыли, что ты Să nu uite că îi aștepți. Чтобы они не забыли, что ты ждешь их. Să nu uite că îi cauți. Чтобы они не забыли, что ты ищешь их. Как любящий отец. Te rugăm să-i păzești. Мы просим тебя, ты охраняй их. Te rugăm să îi ajuți ca în această călătorie spre botez să se încreadă în Tine. Помоги им довериться Тебе в этом путешествии к крещению. Și împreună cu ei. И вместе с ними. Alții să fie inspirați. Чтобы и другие также вдохновились. Doamne, Te rugăm să le ierți păcatele. Ты прости им грехи. Știu că au luptele lor. Я знаю, что у них есть свои испытания. Știu că de multe ori nu înțelegem. Очень часто, может быть, мы не понимаем их. Dar îi vrem, Doamne, îi iubim. Но мы желаем их, и мы любим их. Vrem să fie cu noi aici. Мы хотим, чтобы они были рядом с нами здесь. Și să fie cu noi în împărăția Ta. И чтобы они были с нами в Твоем Царстве. Te rugăm pentru toți copiii noștri. Мы просим Тебя за всех наших детей. Să nu le dai pace celor care s-au depărtat de Tine până nu se întorc. Не оставляй в покое тех, которые отошли от Тебя, пока они не вернутся обратно. Și ajută-ne, Doamne, ca părinți, ca slujitori ai Tăi în biserică. И помоги нам, как родители, как служители в церкви. Să le oferim dragoste. Отдать им ту любовь. Să le oferim un zâmbet. Улыбку. Și o mână de ajutor atunci când au nevoie. И протянуть руку помощи, когда они будут нуждаться. Sprijinește-i dragostea Ta. Ты поддержи их своей любви. Și ajută-ne, Doamne. И помоги нам, Господи. Ca atunci când vei veni. Чтобы, когда Ты придешь. Toți acești tineri. Să fie prezentați înaintea Ta. Îți mulțumim pentru lacrimile lor. Мы благодарны Тебе за их слезы. Pentru dorința lor. За их желание. Și Te slăvim. И мы славим Тебя. În numele lui Isus. Во имя Иисуса. Amin. Amin. Thank you.
pentru ei. Vă готовы молиться за них. Îi cunoaște, sunt copiii dumneavoastră, sunt copiii noștri. Вы знаете их, это ваши дети, это наши дети. Atunci când vor greși. Когда они будут ошибаться. Rugați-vă și întindeți-le o mână de ajutor. Молитесь за них и протяните им руку помощи. Iubiți. Любите их. И пусть Господь поможет вам. И благословит вас. Și încredeți-vă în rugăciunile acestor oameni. И также доверьтесь молитвам этим людей. Аминь. Аминь.